Всем привет, с вами журнал Мотоэксперт и я Никита Евграфов. Сегодня у нас на обзоре очень интересный мотоцикл. А самое любопытное в этом, то что это мотоцикл с коляской. И мотоцикл, естественно, китайский. Но не стоит думать, что это мотоцикл копия чего-то, ведь этот мотоцикл это полностью видение китайцев. То есть как они видят мотоцикл с коляской. В этом видео я расскажу вам про фишки этого мотоцикла, про технические моменты, поделюсь эмоциями о его управлении. Ну а пока мы не начали, подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки, оставляйте комментарии. Для начала расскажем немножко об истории мотоциклов с коляской, ведь она насчитывает более 100 лет. Изначально боковые прицепы с сиденьями приделывали к велосипедам, это был самый удобный способ передвижения. Но позже появились мотоциклы, и эти боковые прицепы с сиденьями начали приделывать к мотоциклам. Мотоцикл был значительно проще в производстве, чем автомобиль, поэтому этим пользовались многие заводы, и это была очень распространенная техника. В будущем автомобили стали более доступными, более распространенными, и мотоциклы ушли на задний план. В нашем регионе мотоциклы с коляской достаточно сильно задержались. До сих пор завод Ирбит выпускает эти мотоциклы, они торгуются во все страны мира. И вот недавно появились китайцы. Китайцы зашли на этот рынок, показали мотоцикл, притом этот мотоцикл, он совсем неплох. Да, его абсолютно нельзя сравнивать с Уралом, он абсолютно другой, но он имеет место быть. Во многих моментах этот мотоцикл даже лучше и интересней. Но опять же повторюсь, их нельзя сравнивать, это абсолютно разная техника. Сегодня мотоцикл с коляской это скорее такое развлечение для тех, кому обычные мотоциклы уже надоели. Это очень экстравагантная штуковина, которая неизменно вокруг себя собирает огромную толпу. Все удивляются, ставят лайки, спрашивают, что это такое. У нас в России выпускается до сих пор мотоцикл Урал. Именно на этом он и выезжает, то что это редкость. Продается он в основном в страны Америки, в России их покупают очень мало. А вы знаете, сколько сейчас стоит мотоцикл Урал? В комплектации City он стоит 1 700 000 с копейками, а в комплектации Gear Up с приводом на коляску он стоит почти 2 1 945 000, что-то такое. Тест современного мотоцикла Урал лет 5 назад на нашем канале снимал Дмитрий Федотов, рекомендую посмотреть. В общем, мотоцикл с коляской в наше время это роскошь. И тут китайцы выдают мотоцикл, который стоит 800 000, который достаточно интересно оснащен, у него богатая комплектация и высокий функционал. И это не то чтобы альтернатива, это другое, но этот мотоцикл очень интересен и имеет место быть. Мотоцикл имеет очень правильный внешний вид в стиле 70-х годов. Очень сильно поражает комбинация винтажного внешнего вида и современных технологий. Светодиодная светотехника, цветной дисплей, инжекторный двигатель с водяным охлаждением, спецованные бескамерные колеса. У него классическая стальная рама, сзади у нас маятниковая подвеска, спереди, что очень важно, рычажная вилка. Ведь мотоцикл в силу своей конструкции имеет некоторые особенности, и обычные телескопические вилки работают на нем не совсем правильно. Спереди у нас установлена рычажная вилка. Это прям тема для колясочек, как говорится, это сделано по канонам, так должно быть. Чтобы немножко сместить вперед ось переднего колеса, то есть это необходимо для правильной работы подвески колясочного мотоцикла. И, кстати, спереди здесь 2 амортизатора, сзади тоже 2. И добавим еще амортизатор бокового прицепа, целых 5. Это, к слову, о стоимости мотоцикла. Ведь за эти деньги мы получаем целых 2 рамы, кучу амортизаторов, 4 колеса. То есть конструктивно он намного сложнее и, естественно, он дороже, чем обычный мотоцикл без бокового прицепа. Мотоцикл без привода на коляску, привод только на заднее колесо, привод цепной. Коляска держится снизу на шариковых шарнирах, кверху идут у нас телескопические П-образные скобы. Все это дело регулируется, то есть можно сделать импровизированный сход-развал. У него очень богатая комплектация, вся оптика у нас светодиодная. Отдельное внимание 2 большим выхлопным трубам, достаточно большого размера, которые делают очень приятный звук, и даже на высоких оборотах двигатель работает не шумно. Китайцы при разработке этого мотоцикла даже пытались что-то рассчитать. На мой взгляд, достаточно неплохо получилась работа подвески. Дальше у нас идут задние подножки для пассажира. Металлические, крепкие, с резиновой проставочкой. У водителя подножки тоже достаточно крепко устроены, стоят на своих местах, достаточно удобные. Лапка переключения передач регулируется
только по высоте, но и то эта регулировка нужна для более правильной настройки работы коробки передач. Высота по седлу 830 мм, но это не имеет никакого значения. Он может быть хоть метр 83 сантиметра, потому что нам не придется нигде выставлять ноги, а залазить на него удобно с помощью боковых подножек. Одна из фишек этого мотоцикла – это коробка переключения передач. Передач тут 6, но 5 из них вперед, 1 назад. Задний ход у нас устроен вместо первой передачи. То есть, когда мы скидываем коробочку вниз, у нас нет вот классического первая, нейтраль, а потом все остальные. У нас первая передача – это задний ход. Но включить случайно мы ее не можем, потому что здесь на руле присутствует защитный рычаг. То есть для того, чтобы включить заднюю передачу, мы нажимаем рычаг R, нажимаем, как будто бы включили первую передачу, рычаг вниз, и у нас включился задний ход. Отдельное внимание вот этому зумеру, который очень противно звучит. Его можно легко отключить под правой крышкой водительского сиденья. Там просто обычный разъем, его выключили, она не пищит. Вот этот звук противный я бы отключил. Этот мотоцикл можно использовать как какую-то универсальную лошадку, например, для деревни. По городу очень классно на нем передвигаться. Люди прям обращают внимание, если где-то стоишь, там кого-то ждешь, прям всегда подходят, просят сфотографироваться, просят рассказать про него. Прям хочется наклеить ту самую знаменитую наклейку, на которой написано, сколько жрет, сколько прет, кто его придумал, кто изобрел, ну и, естественно, сколько стоит. В общем, если надо прям внедорожье, то лучше купить квадроцикл. Мотоцикл без привода на коляску полностью вам внедорожные вопросы все не закроет. Все 4 колеса 18-е, на всех 3 колесах установлены гидравлические дисковые тормоза. Передняя ось тормозит у нас благодаря рычагу тормоза на руле. Задняя ось тормозит с помощью лапки тормоза под правой ногой. Самое интересное то, что им удалось это все дело сбалансировать за счет того, что на пассажирское колесо установили более маленький тормозной диск, сбалансировали тормоза. То есть, когда мы тормозим, его не сильно куда-то утягивает. То есть, без всяких АБСов и ESP мотоцикл тормозит прямо и ровно. Конструктивно мотоцикл собран очень приятно и хорошо, но не обошлось и без минусов. Коробка на мотоцикле достаточно короткая. Я бы поиграл с передаточным отношением звезд на цепи, чтобы немножко расширить диапазон ее работы. Потому что, когда мы едем на скорости 100 км в час, двигатель раскручивается практически до 6000 оборотов, появляются вибрации, в общем, ехать так некомфортно. Я бы немножко расширил диапазон ее работы, поменял звездочки, чтобы немножко увеличить максимальную крейсерскую скорость, чтобы было комфортно ехать и на быстрых скоростях. Не удивлюсь, что они вот этот момент сделали специально, чтобы тот человек, который первый раз сел на этот мотоцикл, просто не смог разогнаться до максимальной скорости, потому что управление у мотоцикла очень своеобразное. Следующий минус – это вот этот вот пластиковый щиток. Он дребезжит где-то от 3 до 4 тысяч оборотов. В принципе, я думаю, что это можно легко решить, но придется приложить руку. Посадка на мотоцикле классическая, у нас высокий, широкий, удобный руль. Единственное, что я бы его подрегулировал, сместил бы немножко на себя, потому что когда я еду, как будто бы немножко я горблюсь, тянусь к нему вперед. То есть я бы его чуть-чуть сдвинул на себя. Замок зажигания с ключом. Информативность щитка приборов зашкаливает. Тут есть тахометр, спидометр, температура, уровень топлива, что очень важно, не на всех мотоциклах такое присутствует. Даже отображается давление в шинах. Органы управления все классические, единственное что, они добавили здесь рычаг включения заднего хода. Здесь добавлен рычаг, который не даст включить случайно заднюю передачу. На левом пульте у нас добавлены кнопки управления цветным дисплеем. На правом пульте присутствует кнопка аварийки. И еще очень важный момент, то что на мотоцикле есть так называемый ручник. То есть передний тормоз можно зафиксировать специальной пластиночкой, чтобы мотоцикл никуда не укатился. Светодиодная цветная панель оснащена всем тем, что необходимо. В ней присутствует тахометр, спидометр, температура двигателя. Очень важно то, что есть датчик уровня топлива. Присутствует датчик света, то есть в зависимости от времени суток она переключает темную тему на светлую тему, ну и наоборот. Дополнительно хочу отметить то, что в яркое время дня, то есть когда сильно светит солнце,
панель не бликует, все читается и все очень хорошо видно. Также дополнительно присутствует блокиратор руля, то есть когда мы руль повернули в сторону до конца, мы руль можем заблокировать, ну как такая противоугонная функция. Двигатель у нас здесь стоит двухцилиндровый, инжекторный, 500 кубиков. Копия двигателя Honda CB500. Притом это не копия какого-то древнего мотора, а двигатель вполне современный. То есть эти мотоциклы, если не ошибаюсь, выпускаются там с 13 или 15 года. Двигатель у нас 500 кубов, инжектор, 27 лошадиных сил. Водяное охлаждение. Двигатель очень тяговитый, работает очень приятно. Это вполне современный двигатель мотоцикла, который, по-моему, там продается там, с 13 или с 15 года. То есть мотор не старый. Охлаждение у нас водяное, 54 лошадиные силы. Мотора выше крыши, то есть его прям много, его прям хватает. Водяное охлаждение, радиатор очень большой. Вентилятор включается достаточно рано. После 85 градусов я уже слышу то, что он начинает работать. Я думаю, это сделано специально, потому что мотоцикл можно использовать как по городу, так и во внедорожье, где-то в пробках можно долго стоять, греть его. Я думаю, что они это специально рассчитали и сделали более раннее включение вентилятора. Для пассажира коляски они сделали прям офигенный удобный диван. Очень гармонично смотрится матовая коляска. Можно сказать, что с коричневым кожаным салоном. То есть у нас коричневые кожаные сиденья, внутри коляска обшита тоже кожей. Это все дело можно снять, постирать. Единственный нюанс – это, конечно же, ремень безопасности. Когда сидит пассажир, ремень безопасности на кочках начинает подкусывать, пассажир подгибается, на следующей кочке его опять подкусывает, и он все сильнее и сильнее начинает прижимать пассажира. То есть ремнем безопасности пользоваться невозможно, но в целом я считаю, что на мотоцикле с коляской он, наверное, и не нужен. Безопасность вряд ли какую-то он добавит. Отдельно хочу сказать о внимании производителя к мелочам. Внутри люльки у нас расположены очень удобные сеточки, туда можно положить мобильный телефон или какие-то мелкие вещи. Рядом с ним расположено гнездо для зарядки, которое выдает целых 2 ампера. То есть я еду, у меня телефон лежит в сеточке, зарядочка подключена, остановился где-то на светофоре, достал, посмотрел, почитал сообщение, убрал обратно, поехал вперед. Очень удобно. Сиденье заднего пассажира и сиденье водителя. Они сделаны достаточно тоненько, они поролоновые. При длительной поездке на этом сиденье будет сидеть уже неудобно. Еще один момент, то что они отшиты красивой кожаной строчкой. Да, это отличный внешний вид, но вода, которая попала в сиденье при дожде, потихоньку через эту строчку начинает выходить. Дополнительно хочется отметить богатую комплектацию мотоцикла. На мотоцикле на коляске спереди установлены боковые кофры. Спереди на коляске установлен багажник, установлен кенгурятник, установлена защита габарита и поворотника. На боковом крыле коляски тоже есть дополнительный небольшой багажничек. На задней части коляски установлен дополнительный багажник, на нем крепится запасное колесо. При желании запасное колесо можно убрать и использовать багажник для крепления вещей. Крышка багажника открывается механически ключом. Имеет 2 газовых привода. К слову, внутри багажника все отделано панелями из кожзама. В багажник помещается 2 шлема, ну или много других вещей. 3 колеса, которые на нем установлены, они сделаны на спецованных бескамерных шинах с датчиками давления шин. Запасное колесо у нас камерное, то есть оно своего рода такая докатка. Но надо понимать, что при замене придется перекрутить тормозные диски и разобрать полмотоцикла, чтобы их заменить. Это неудобно, то есть лучше возить с собой ремнабор со жгутами, чтобы колесом было можно по месту отремонтировать. Тормоза здесь гидравлические, дисковые на всех 3 колесах. Мотоцикл при торможении задней осью никуда не закручивает, не выкручивает, он тормозит практически прямо. В заводской комплектации у нас установлена максимально универсальная резина, то есть небольшая шашка, она подойдет как и для легкого бездорожья, так и для езды по городу. Но я бы рекомендовал в зависимости от целей и задач подобрать резину более правильно. Если мы хотим ездить на внедорожье, взять внедорожную резину с высокой шашкой. Если мы планируем ездить по городу, то взять резину более дорожного типа. Ну а если мы хотим использовать его как универсальную технику зимой, летом, по грунтовым дорогам, по асфальту, то, соответственно, можно оставить и эту резину. Отдельный разговор – это управляемость этого мотоцикла. Когда ты разгоняешься, его может подтягивать в одну сторону, когда тормозишь, немножко может подтягивать в другую сторону. Вес этой машины 345 кг, мотор 54 лошадиные силы. Мотора вполне достаточно, чтобы разгоняться очень быстро. Но при этом надо быть очень внимательным и осторожным. К примеру, когда я на него сел и поехал первый раз,
Я был просто крайне удивлен, то, что мотоцикл не закладывается, мы управляем только рулем. И я прям с ним, вот, прям честно, прям боролся. Но в итоге я немножко расслабился, принял эту ситуацию и начал управлять им вполне сносно и пригодно. Потом я вкатался, все начало получаться вообще хорошо. Смысл в чем? Надо немножко расслабиться и не мешать мотоциклу, не начинать с ним бороться. Просто немножко ему помогать. И поездка станет комфортной и удобной. Отдельное внимание хочу уделить, это задняя ось. У нас задняя ось немножко неправильная, то есть у нас ось заднего колеса коляски смещена вперед. И когда мы проезжаем неровности, мы как бы неровность проезжаем 3 раза. Например, лежачий полицейский вот такой маленький. Это тоже немножко смущает, когда мы только начинаем на нем ездить. Но стоит только вкататься, и можно реально получать удовольствие от этого мотоцикла. Я не самый опытный водитель мотоциклов с коляской, но спустя там 200 километров я уже реально начал немножко на нем хулиганить. Управление очень интересное и своеобразное. Будьте внимательны, кто сядет на этот мотоцикл впервые, попробуйте сначала потренироваться на каком-то ограниченном пространстве, потому что можно немножко удивиться. В общем, по управлению, как я и говорил, просто отпускаешь ситуацию и не мешаешь мотоциклу ехать, немножко ему помогаешь. Коротко сравним его с квадриком. Квадрик все-таки эта штука более утилитарная, и для внедорожья подходит, естественно, больше. Еще момент по поводу колес. На внедорожье в каких-то случаях хочется, наверное, все-таки резину где-то подспустить, снизить давление, чтобы увеличить пятно контакта. В данном случае у нас эта функция исключена, потому что у нас бескамерные колеса. Если мы сильно спустимся, колесо обязательно разбортируется. И будет много приключений, особенно когда это все происходит в грязи и насоса нормального нет. Далеко на нем поехать дальше не получится. Будет долгий, неприятный ремонт. Можно, наверное, даже буксатор запилить. И тогда будет прям внедорожная история. На этом все. С вами был Никита Евграфов и журнал Мотоэксперт. Оставляйте комментарии, ставьте лайки. До скорого!